Здравствуйте, друзья! Сегодня цикл загадочных историй буду продолжать я. И сегодня будет продолжение рассказа про подземную цивилизацию, расу хранителей. И сегодня вы узнаете тайны и загадки Атлантиды. Я очутилась в темном пространстве, стала ощущать холодный ветер. Кругом тишина. Я шла на ощупь, пока пальцы не наткнулись на странную стену, гладкую, как стекло, но теплую, словно она была живая. И тогда я увидела свет, голубоватый, мерцающий, будто подводные блики. Потом увидела тени, высокие, слишком высокие для людей. Я хотела бежать, но тело не слушалось. Воздух гудел, и я услышала: «Не бойся». Тогда я увидела их. Хранители были прекрасные и необычные одновременно. Высокие, выше 3 метров ростом, с кожей, напоминающей белый мрамор, подсвеченный изнутри. Их лица — воплощение гармонии. Высокие скулы, миндалевидные глаза синего цвета, в глубине которых мерцали целые созвездия. Но больше всего меня поражали их волосы, живые пряди светящейся энергии, переливающиеся, как северное сияние. В темноте эти энергетические образования пульсировали мягким светом, создавая вокруг головы таинственное свечение. Когда старшая из них заговорила, нет, не заговорила, мысль просто появилась у меня в голове. Ее волосы вспыхнули мягким голубым сиянием. Мы помним все и покажем тебе правду, которую твой мир забыл. Меня провели в круглое помещение с куполообразным потолком. На стенах помещения были живые изображения, пульсирующие рисунки, знаки, символы, руны. Это не рисунки, пояснила хранительница. Это отпечатки реальных событий. Наша раса умеет хранить воспоминания в кристаллической структуре материи. Она коснулась кристалла в центре зала, и мир вокруг растворился. Воздух дрогнул, и я увидела их. Сначала я подумала, что это сами хранители, такие же высокие и светящиеся. Но хранительница тут же поправила мои мысли. Нет, это были те, кого вы называете атлантами. Я вглядывалась, затаив дыхание. Они действительно отличались от хранителей, более материальные, если можно так сказать. Атланты были высокими, выше 3 метров ростом, с кожей цвета слоновой кости, светлыми волосами и миндалевидными голубыми глазами. Лица утонченные, с высокими скулами и характерными продолговатыми черепами, как у египетских фараонов на древних фресках. Они носили свободные наряды, напоминающие мантии. На груди у некоторых из них светились знаки, геометрические символы, напоминающие сакральную геометрию. Но больше всего поразил их город. Нет, это было нечто большее,
чем просто город. Казалось, сама природа здесь подчиняется иным законам. Башни из прозрачного кристалла, соединенные световыми мостами. Вместо дорог — энергетические реки, по которым скользили дисковидные транспортеры. Энергетические реки — это не просто заменители дорог. Это были живые потоки, вьющиеся как ручьи. По их поверхности скользили прозрачные диски диаметром 5 метров. Внутри дисков атланты стояли неподвижно, а транспорт управлялся силой мысли. Я видела, как один повернул голову, и диск тут же изменил направление. В центре этого чуда возвышалась главная пирамида, не угловатая, как египетские, а плавная, словно выросшая из земли естественным образом. Гигантская пирамида с огненным кристаллом на вершине. Их огненный камень. Мысли хранительницы звучали у меня в голове. Он питал весь город и погубил его. Атланты жили по законам, которые нам покажутся фантастикой. У них не было болезней. Они умели исцелять любые недуги за часы. У них не было секретов. Все общались телепатически. Ложь была невозможна. Но у них была иерархия. Ученые и жрецы в белых и синих одеждах управляли кристальными технологиями. Стражи в серебряных доспехах поддерживали порядок. Творцы в зеленых мантиях занимались медициной и генной инженерией. Они создавали гибридов. Хранительница показала мне видение, где были существа с чертами людей и животных. Ваши мифы помнят их, как сфинксов, кентавров, русалок, минотавров, гарпий, грифонов. Ваши мифы описывают их как чудовищ, вздохнула хранительница. Но они не были таковыми. Картина изменилась. В пирамиде шел раскол. Светлые жрецы предупреждали: мы нарушаем космические законы. Темный круг в черных мантиях настаивал: мы должны открыть врата к источнику. Я увидела, как они перенастраивают огненный камень. Катастрофа началась мгновенно. Небо раскололось, как стекло. Из трещин хлынули странные энергии. Люди мгновенно старели. В океане поднялась стена воды высотой в километр. Они активировали портал в другое измерение. Голос хранительницы дрожал, но они не рассчитали свои силы. Потом появились кадры, как космические корабли-диски улетают к звездам. Кадры из подземных тоннелей, где атланты прячут кристаллы знаний. И хранители. Я узнала их сразу. Они помогали уцелевшим, но отвергали тех, кто носил черные мантии. Мы спасли, кого смогли. Голос хранительницы дрогнул, и ее энергетические нити потускнели, будто от груза воспоминаний. Она коснулась голубого кристалла на своей груди, и он вспыхнул, проецируя в воздух последние кадры гибели Атлантиды. Мы нарушили наш закон невмешательства тогда и смогли смотреть, как гибнут невинные. Я увидела, как хранители рискуют собой среди бушующей стихии. Серебристые фигуры пробиваются сквозь рушащиеся здания, вынося детей на руках, и не только детей.
Я увидела маленького кентавра, русалочку. Хранители открывают порталы, но не те, что погубили атлантов. Они большие, размером с дверь. «Мы веками наблюдали со стороны», — сказала хранительница, и проекция погасла. Но тогда мы поняли, что есть вещи важнее правил, даже если это стоило нам больших потерь. Хранительница подвела меня к зеркальному бассейну в центре зала. Атлантида погибла не из-за технологий и не из-за потопа. Она пала, потому что перестала видеть границу между могуществом и мудростью. Она бросила в воду камень, и вдруг поверхность вспыхнула изображениями. Наши атомные электростанции, города, задыхающиеся в смоге, пока в небе летают ракеты, лаборатории, где ученые в стерильных костюмах манипулируют ДНК, искусственный интеллект и роботы, заменяющие людей. Цикл повторяется. Ваша цивилизация на грани повторения ошибок атлантов. Вы стремитесь играть с генетикой, как атланты. Хотите разорвать ткань реальности своими коллайдерами. И как они уверены, что на этот раз все под контролем. Внезапно проекция сменилась. Я увидела альтернативу. Те же лаборатории, но над ними символы мудрости, древо жизни, золотое сечение. Те же города, но на крышах сады, а между зданиями летают не дроны, а необычные летательные аппараты. Те же дети, но они смеются, запуская в небо живые светящиеся шары. «Выбор еще есть», — прошептала хранительница. Ее энергетические нити вдруг обхватили мое запястье, активировав кристалл в моей руке. «Ты еще вернешься к нам, когда кристалл в твоей руке вспыхнет голубым пламенем, когда твои сны станут слишком реальными, а границы между мирами истончатся. Ты найдешь дорогу обратно к нам». Голос хранительницы растворялся, как утренний туман, но ее последние слова отпечатались в моем сознании с кристальной ясностью. «Мы будем ждать тебя у врат воспоминаний с новыми вопросами и новыми ответами». Я открыла глаза. Утро, моя спальня, обычный город за окном. Но на ладони были яркие ощущения от энергии кристалла, который секунду назад я держала в руке. А в зеркале на долю секунды отразилось не мое лицо, а они, хранители, стоящие полукругом, будто наблюдая за мной и своего подземного мира. Я резко обернулась. Никого. Но знала теперь точно. Это не прощание. Это обещание новой встречи. И на этом я завершаю свой рассказ. Свои вопросы вы можете писать в комментариях. Если вы хотите услышать продолжение цикла загадочных историй, пишите об этом также в комментариях. И на сегодня я с вами прощаюсь. До следующих встреч. До свидания.